А теперь к другим темам. В Шамильском районе завершен капитальный ремонт участка автомобильной дороги Хибда-Кахиб. Она обеспечивает связь нескольких населенных пунктов муниципалитета с районным центром и опорной сетью дорог республики. Так специалисты расширили и усилили основание дорожного полотна, привели в норму уклоны и виражи на серпантинных участках, проложили водоотводные трубы, установили сигнальные столбики, металлическое барьерное ограждение, дорожные знаки и нанесли горизонтальную разметку. Отмечу, дорога Хибда-Кахиб имеет большое туристическое значение. Старинные башенные комплексы, расположенные в селах Кахиб и Гоор, одни из самых популярных мест посещения среди гостей и жителей Дагестана.